Здравствуйте, дорогие любители подледной рыбалки. Представляем вашему вниманию две палатки от компании Fishtool. Модельный ряд палаток Big House 2 и Dream House 2. Изготовлены из водонепроницаемой ткани Oxford 300D с внутренним полимерным покрытием. Данная палатка имеет размеры по полу 2,30 на 2,30 высотой 2,05. Младший брат ее имеет размеры по полу 2 метра на 2 метра на 1,90 м высотой. Подробности смотрите далее. Палатка Big House 2 и Dream House 2 сделаны из водонепроницаемой ткани Oxford 300D с внутренним полимерным покрытием. Водостойкость ткани 2000 мм водного столба. В комплекте с палаткой есть все необходимые растяжки и анкера для легкой установки. Снаружи палатки по углам и вокруг двери есть светоотражающие метки. Внутреннее полимерное покрытие выполнено прозрачным, поэтому стены палатки прекрасно пропускают дневной свет. Диаметр фибергласовых прутков каркаса 9 мм. Внутри по углам палатка надежно прошита, есть усилитель угла. Держатели прутков сделаны из крепких синтетических ремней. Все швы палатки закрыты и имеют двойную прострочку. Над окном есть вентиляционное отверстие, закрытое сеткой. Окно съемное, его можно закрыть шторкой, снять совсем или частично закрыть оконный проем. Под окном есть удобный сетчатый карман для разных мелочей. Вокруг двери палатки есть накладки из светоотражающей ткани, которые защищают молнию от намерзания осадков. Застежка молнии витая, с крупными зубьями. Ее ширина 10 мм, поэтому молния не промерзает и всегда легко открывается. Снаружи на стене есть дополнительная липучка для фиксации двери в открытом положении. Внутренняя высота в маленькой палатке Dream House удобна даже для очень высоких рыбаков. Снаружи вентиляционное отверстие имеет клапан с пластиковой вставкой и распоркой для предотвращения его закрывания во время сильного снега или ветра. Надеемся, что ваша рыбалка в палатке Fishtool всегда будет удачной и комфортной.